Итак, моя проблема на сегодняшний день заключается в следующем. Как вытащить ребенка с улицы и заставить со мной поехать на Ламоду, потому что пришли товары, которые нужно Мише померить. Там же заехать в СДЭК, мне забрать посылочку. Заглянуть бы на рынок за арбузом. Угу. И заглянуть бы еще в магазин канцелярии. Вот как? Мам, ну я только, думал, что ты меня опять снимать будешь. Я не тебя вообще-то, а котика. Вот вы знаете, строже, не строже, я как бы и так старалась, всегда объяснять, какую-то придать значимость своим действиям, своим поступкам. Но дети это как расценивают? Ты моя мама, ты должна это делать. Тем более он привык, что, редко было такое, чтобы я сказала нет. В принципе, Миша из тех детей, у которого есть все. В детстве были все игрушки, все самые крутые коллекции машин, там еще что-то. Я на это деньги никогда не жалела. Добрый вечер. И сейчас, здравствуйте, у него такая же, ты должна условно это делать. Даже вот сегодня мы на Ламоде, я просто себя обезопасила, хоть я и заказала очень много вещей с Таобао, но я не могу быть уверена в размере. Мы зашли, я говорю, Миша, посмотри, какие рубашки, какие... Их 10, это все мерить. Я говорю, ходи голый. А я-то тоже, знаете, мне палец в рот не клади. Меня если завести, все, я говорю, ходи голый, окей. Я могу тебе вообще ничего не покупать. Не буду. Я говорю, тогда, значит, немножечко это самое и стоим и мерим. Мерит, нравится? Нормально. Это нравится? Нормально. Да все, уже все, бери и пошли. Вот ему лишь бы уже свалить с этой Ламоды, хотя мы там пробыли минут 15 от силы. В итоге я все купила. Думаю, мало ли. Я себя обезопасила. Вещи не лишние, я купила. Мы выходим, он такой, всего-то 12 тысяч. Миша, посмотри, это новая монополия, Россия, будем играть. А вот тебе еще один футбольный мяч, непрофессиональный, потому что который я взяла профессиональный, хороший, качественный, который не порвется, не лопнет, который стоит 3 раза дороже. Он сказал, что нет, мне нужен простой в итоге. Вот такой вот прям самый обычный, вот именно вот этот показал, мне 500 рублей. Окей. Говорю, вот мяч тебе, надо надуть, надул, свалил. Я такая подхожу к двери. Я говорю, ты, засранец, даже спасибо мне не сказал. Ой, забыл, спасибо. И свалил в закат, вон играет. Иногда я не сильно злюсь от этих ситуаций. Думаю, ладно, я сама, значит, разбаловала, не привила эту ценность, что это ценно, что я мама, что я девочка, что я одна вообще-то 99% твоей жизни тяну тебя одна уже 8 лет. Вот и все. Вовремя просто не донесла. Поэтому для него это, так и должно быть. Он по-другому не знает. Конечно, он мне там что-нибудь я это хочу. Я говорю, денег нет. Как заработаешь? Я говорю, посмотрим. Периодически, это не значит, что я прям все его хотелки выполняю. Иногда я ему говорю, у меня нет денег, все, до свидания. Я купила продукт, у меня нет денег, все.